Здравствуйте, это новости на БТБ в студии Екатерина Романюк. За последние пять лет Украина заплатила России за газ 50 миллиардов долларов. Об этом заявил премьер-министр Украины Арсений Яценюк во время своего выступления в Верховной Раде. При этом Украина в последнее время переплачивает за поставки ресурса, уверен премьер. Наша страна является третьим крупнейшим рынком «Газпрома». Больше Украины закупает только Германия и Турция. Правительство Украины в среду одобрит законопроект о совместной съезд эксплуатации и модернизации украинской ГТС. Арсений Яценюк просит депутатов Поддержать эту инициативу. Украина планирует интегрировать свою энергосистему в общеевропейскую до 2017 года. При этом Киев ожидает получить до 5 миллиардов долларов инвестиций, сообщает заместитель министра энергетики и угольной промышленности Украины Вадим Улида. По его словам, интеграция украинской энергосистемы в общеевропейскую позволит создать условия для вхождения страны в энергетический рынок ЕС. И таким образом решить вопрос энергетической безопасности и диверсификации источников поставки энергоресурсов. Также это даст возможность повысить стандарты работы в отрасли, что в свою очередь повлияет на качество энергообеспечения потребителей электроэнергии и газом. Народные депутаты не поддержали в первом чтении проект постановления в об обращении Верховной Рады к президенту Украины в связи с событиями на востоке страны. За соответствующее решение проголосовали лишь 218 нардепов. Подробности узнаем от нашего парламентского корреспондента Оксаны Опрышко. Оксана, здравствуй, какие новости у тебя есть? Здравствуй, Катин. Для начала несколько слов о выступлении премьер-министра Арсения Ценюка. Как известно, в воскресенье «Газпром» в одностороннем порядке вышел из переговоров по цене на газ для Украины. И, в общем-то, уже вчера с утра обнулил поставки газа в Украину. Именно об этой ситуации, а также свой план обеспечения энергобезопасности Украины, премьер-министр Украины Арсений Яценюк докладывал сегодня парламентариям с высокой трибуны Верховного Совета. Помимо подачи в Стокгольский арбитраж, где наше правительство рассчитывает все-таки добиться рыночной цены на газ от России, а также компенсации 6 миллиардов долларов ранее перепроданных, Переплаченных за газ. Также э, в правительстве рассчитывают и уже доручено НКР, НКРЕ привести транзитные тарифы, крыночные. Транзитные тарифы имеются в виду на транспортировку российского газа, которые сегодня занижены, мягко говоря. Э, также премьера э, объявила о том, что ведутся переговоры, и э, правительство рассчитывает на поставки с Европы большого реверса в объеме э, 15 миллиардов кубометров кубических газа по нормальной, приемлемой рыночной цене. И уже европейские компании готовы. Есть первое предложение о поставках газа. Ну и также глава правительства обратился к парламентарии с просьбой принять два законопроекта, урядовых. Именно речь идет о совместной с ЕС модернизации и эксплуатации нашей газотранспортной системы, что, по мнению главы правительства, перекроит всю энергетическую карту Европы. Ну и второй законопроект касается о чрезвычайном положении в энергетической сфере, который предполагает тотальную экономию употребления газа как среди промышленных предприятий, так и среди населения в целом. Премьер оптимистичен и э, закончил свое выступление словами: Я не сдамся без бою. Ну, и э, как ты и сказала, Катя, действительно, в первом чтении парламентарии не проголосовали, провалили фактически голосование за проект постановления обращения к президенту о мире но они собираются его доработать в течение перерыва и после перерыва еще раз будут голосовать это постановление предполагает 6 пунктов прежде всего депутаты просят срочно назначить главу сбу министров обороны и мзс также принять просят президента выдать указ о военном положении в Донецкой и Луганской областях полностью перекрыть границу с Российской Федерацией и разорвать любые, любое военное сотрудничество, любые военные контракты с российскими партнерами. Также парламентарии просят президента в этом постановлении, проекте постановления создать при президенте комиссию, которая бы заботилась и решала проблемы беженцев. Ну и, в общем-то, это постановление, проект постановления, такой акт солидарности Верховной Рады с президентом в вопросах мирного урегулирования ситуации на Востоке, для чего парламентарии даже отказываются идти в отпуск. И вот, в общем-то, шагов именно по установлению мира, как от президента, так и парламента, ожидают... От власти в целом ожидают наши граждане, беженцы с Востока, которые сегодня собрались перед стенами Верховной Рады. Это люди, которые не понаслышке знают, что такое война и знают настоящую цену слова «мир». Прошу послушать этих людей. Бомбят. Разбомбили Славянск, взялись за нас. Нас уже, скажем, два месяца как бы так побамбливали, Вот, две недели назад взялись конкретно. Сюда приехали. Чтобы установить мир в стране. Чтобы все было мирно. Другие же... Э протестанты которые вышли под стены парламента настаивают на том что как экономические так и проблему мира в стране не решить без перевыбора у парламента предлагаю послушать мнение требования о перевыборе парламента потому что он не абсолютно не соответствует сегодняшнему дню тем изменениям которые произошли в нашей стране не что дальше будете делать? Ну, будем, наверное, применять какие-то другие методы. То есть будем стоять здесь до тех пор, пока они не услышат. Будем ходить к ним домой, будем ездить, будем настаивать. По-другому никак, они же по-другому не понимают. Кать, ну вот пока такие новости, мы отслеживаем ситуацию и о дальнейших новостях уже в следующих включениях. Спасибо, Оксана. С нами на связи из Верховной Рады была Оксана Прыжка, корреспондент БТБ, и ждем от нее включения уже в следующих выпусках. 43 миллиона. Такой показатель численности населения Украины по состоянию на 1 мая сообщает Государственная служба статистики Украины. Госстат откорректировал показатель без учета населения временно оккупированной территории Крыма. Родилось украинцев в этом году 153 тысячи человек, количество умерших 227 тысяч. Самый большой прирост населения в Донецком регионе около 4 миллионов человек. Самый низкий показатель в Черновицкой области меньше миллиона. Население Киева на 1 мая составила почти 3 миллиона. МВД Украина пока не планирует возобновлять обязательный техосмотр автомобиля. Об этом заявил министр внутренних дел Арсен Аваков. Он опроверг информацию о подаче Верховную Раду соответствующего законопроекта. По словам Авакова, начальник ГАИ явно поторопился, выдавая обсуждаемый проект за решение. Напомним, обязательный техосмотр для частного транспорта был отменен в 2011 году. Совет Безопасности ООН не поддержал новую резолюцию от России по Украине. Документ содержал требования Киеву прекратить антитеррористическую операцию на востоке страны в связи со сложной гуманитарной ситуацией. Проект резолюции заблокировала литовская делегация. По ее мнению, ни для кого не секрет, что Россия в данном конфликте выступает как страна-агрессор. Поэтому попытка Федерации протащить через Совет Безопасности нужный документ является неприемлемой. Более 34 тысяч граждан Украины были вынуждены оставить свои дома и стать беженцами за военных действий на востоке страны. Об этом сообщила заместитель генерального секретаря ООН по гуманитарным вопросам Валерий Амос. По ее словам, агентство ООН по вопросам беженцев располагает данными о 19 тысячах таких людей в Украине. Еще о 15 тысячах беженцев сообщают местные власти в регионах, где он не ведет наблюдения. Большей частью это жители Славянско-Донецкой области. Верховным комиссаром ООН по правам человека станет иорданский дипломат принц Зиит Аль-Хусейн. Он станет первым выходцем из мусульманского и арабского мира, кто занял столь высокий пост. Его кандидатуру выдвинул генеральный секретарь ООН Пан Гимун и поддержала Генассамблея. В должности орданец вступит осенью этого года. Сейчас принц возглавляет постоянное представительство Иордании при ООН. России грозят новые санкции. Соединенные Штаты активно контактируют с европейскими союзниками в вопросе выработки новых мер в отношении Кремля. Ограничения будут направлены на энергетический и банковский сектор, а также сферу обороны, заявила помощник госсекретаря Виктория Нуланд. Дипломат обвинила Москву в крайне опасной поддержке сепаратистов на юго-востоке Украины. Нуланд заявила, что в последнюю неделю наблюдается серьезное ухудшение ситуации в этом регионе. Вместе с тем Вашингтон разочарован что Франция не отказалась от поставок России вертолетоносцев Мистраль. Рубль стремительно катится вниз. Сегодня утром на открытии торгов российская валюта упала на 25 копеек по отношению к доллару и евро. Снижение курса рубля вызвали вчерашнее заявление Центробанка России по ужесточению кредитной политики ухудшению прогноза в отношении российской экономики из-за газового спора с, Россией, с Украиной. Кроме того, Банк России с сегодняшнего дня опустил рубль, сократив на 600 миллионов долларов объем интервенций, направленных на сглаживание скачков обменного курса. some Швеция начала возвращать перуанцам коллекцию древности инков, тайком вывезенных из страны почти сто лет назад. В Лиму прибыли четыре древних артефакта – понча и три мантии. Самый большой интерес и ценность представляет накидка в виде календаря. Она принадлежала одному из вельмож или священнослужителей и состоит из множества отдельных фрагментов, сшитых в одно большое полотно. Всего же Швеция должна передать Перу 89 артефактов, относящихся к культуре Паракас. Некоторые из предметов насчитывают 3000 лет и находятся в очень хрупком состоянии. Вся коллекция прибудет в Перу не раньше, чем через 7-8 лет. Ну спасибо, что вы с нами. Оставайтесь и далее. Увидимся.